Ми продовжуємо підбивати підсумки спортивного року. І сьогодні наші гості представники обласних федерацій Денборз, це Дмитро Поляченко, директор спортивного клубу Україна Доброго ранку. Доброго. Сергій Пулгатар, який є віце-президентом нашої обласної федерації Лаотайських бойових мистецтв Доброго ранку, і Вадим Якимов, який представляє обласну федерацію кікбоксингу АКО. Отже, Дмитре, я знаю, що цей рік був досить успішним для ваших вихованців. І в першу чергу це стосується нещодавнього турніру, який проходив у Києві, де я знаю, ваші вихованці здобули чотири золоті медалі. Так Совершенно правильно. С 13 по 15 ноября в городе Киеве проходил турнир, всеукраинский турнир, посвященный памяти нашего президента Всеукраинской Федерации Кибоксинга Бака, который год назад, к сожалению, он нас покинул в почтенном возрасте, но сделал колоссальную работу по Украине в развитии этой федерации. Поэтому наши спортсмены своим участием почтили его память, но и в то же время показали очень прекрасные результаты. Так, четыре первых места у нас, четыре золота есть, а также есть вторые, третьи места, и ребята показали высокий уровень техники. Сергей, скажите, вот ваш клуб, он действительно представляет, мабуть, такой на жесткий вид Я знаю, что есть даже такой вот, такой вот певный допуск спортсменов до змагань. есть, то они -то вы выступают на змаганнях после того, как достигли певного уровня. Да, у нас э, идут э, сначала подготовка, это на залах, э, потом идет уже отборочный тур, э, собирается область, а потом только выезжается уже, соответственно, на Украину. И скажу, что очень хорошо были подготовлены на очень высоком уровне бойцы, которые съездили его 13-15 ноября на турниры, где очень много было представителей команд с разных областей, ну и, соответственно, много участников. Очень хорошо самый жесткий в самом жестком виде кикбоксина – это К1, там, где разрешены кроме рук, ног и коленом еще выступили наши бойцы, занявшие первое место. Державі золото. А ви знаєте, тут я думаю, що у глядачів в першу чергу такий стереотип. Ми пам'ятаємо фільм «Кікбоксер» з ван Дамом, і от там, де от перше побачили, що таке латайський бокс, латайське бойове мистецтво. А от за великим рахунком, я думаю, що щоб досягти такого рівня серйозно, потрібно скільки років тренуватися. Ну, тайский бокс, он любит очень серьезного подхода, потому что кроме рук, ног там еще наносятся удары локтями и коленями, плюс кончевая работа, это подсечки, броски, то есть работа очень объемная и подходится каждому ученику персонально. Поэтому минимальный срок у нас это полгода программы, ну и соответственно потом уже повыша, при повышении уровня ученика уже смотрится, как он может готовиться на областные соревнования. Вадим, скажите, а вот вашим видом спорта, сколько занимается в области представников и чем можно выйти с особенности, если сравнивать с лаутайским боевым мастерством? Ну, кикбоксинг немного ограничен в правилах, то есть там не разрешены удары локтями, клинчевая техника, как в тайском боксе, например. Это больше динамическая работа, чем силовая. Занимается у нас около там, 200 человек в области кикбоксеров. Хороший показатель – это сборная области тренируется на клубе «Украина», где есть непосредственно тренером Дмитрий Анатольевич. На всех соревнованиях только призовые места, в основном первые. Плюс там на сборах соревнования, соревнования подготовка проводилась отличная. То есть бойцы сейчас показали хороший уровень. Ну, как я уже говорил, Отличається від тайського боксу ну, многі. Кому-то не зрозуміло, вроді як тайський бокс, кікбоксинг, многі дуже сильно путають. Це дві різні вещи. До речі, Дмитрий, нещодавно турнір проходив в пам'яті вашого побратима, який загинув у зоні АТО. Це Сергій, Сергій Хрипунов. І от цей турнір вже провелися не вперше. Скільки було учасників? Хто переміг на турнірі? Значит, на этом турнире у нас участвовало более 100 человек, и все показали прекрасную работу. Приехали у нас гости с Николаева, приехали наши представители с Альшанки. Должен, конечно, отметить, что в связи с этой тяжелой ситуацией в стране к нам обычно приезжало 7-8 областей. Ну, это было немножко меньше, но зато активно выступили Кировоградские клубы. Прекрасно себя показал наш клуб. А, клубы, которые занимаются на базе 35-й школы, 20-й школы, 26-й школы, были достойными конкурентами. Поэтому ну, по итогам соревнований победили бойцы клуба «Украина», но я могу сказать, эта победа им далась не так легко, как в прежние годы. Ну, должен еще также отметить, что, конечно же, они готовились. У нас на протяжении лета были два сбора один мы провели э, в Черкассах на базе храма воинских искусств, который является ну, единственным на европейской части континента храмом воинских искусств. А также базой, ну это можно сказать, академия воинских искусств, где изучаются и тайский бокс, и канфу, и йога, и многие внутренние направления очень серьезная база и методическая подготовка, методическое содействие было нам оказано с той стороны. Кроме того, конечно же, Днепр, храм расположен на берегу Днепра и все моменты, которые можно было получить на храме, все тренажеры, площадки, залы нам были предоставлены в такой свободе, что хуже подготовиться было бы просто стыдно. Кроме того, с 1 по 10 августа мы провели сборы на берегу Черного моря. К сожалению, мы обычно проводили либо в Карпатах, либо в Крыму, но в этом году мы провели на континентальной части Черного моря Украины. И эта подготовка, я могу сказать, дала очень серьезный результат, потому что после лета спортсмены приезжают, кто от бабушек, от дедушек, накушавшиеся, наевшиеся, расслабленные у нас приехали как машины с этих сборов. Они приехали, они выступили. У нас были осенью эм, соревнования. Люди начали заниматься с сентября, с учебного года. Ну и, соответственно, они просто отстали даже в подготовке. Сергей, до про подготовку. А где готовятся спортсмены вашего вида спорта? На какой базе? У нас подготовка идет на клубе «Украина». Там у нас полностью все есть. От правильного покрытия, скажем так, до лаб, до груш, то есть подготовка проходит на профессиональном уровне. Также у нас еще есть подготовка на 35-й школе. Очень серьезно подготовятся бойцы там. Есть на 26 школе соответственно, подготовка на лицо. Вот мы готовимся к еще одному чемпионату, который будет проходить в Одессе. Ну и сборная уже есть, осталось у нас только не сбавлять ритм нашего движения, ну и соответственно уже привести оттуда достойные призы. Вадим, от якраз 35-та школа, це ваша школа, там клубоїн працює, де ви є керівником. І от скажіть, наскільки керівництво школи допомагає в плані розвитку вашого виду спорту і ну, вихованні майбутніх захисників України? Допомагає, це слабо сказано. От, директор 35 школи Тарас Степанович Бабак. Слов немає, це чоловік, який проводить роботу серед своїх учеників. который надает нам бесплатно помещение. Нужны соревнования, он всегда там способствует. Ну и мы как можем ему помогаем. Там и проводили, вот обращались к Дмитрию Анатольевичу Павлященко, проводили семинар по ножевому бою для детей их школы, чтобы дети могли понимать, что это такое. То есть помощь на лицо, как можно сказать, и прирост воспитанников, возрос с каждым годом только в лучшую сторону. Дмитрий, клуба Украина, вот уже Сергей назвал, где какие клубы и школы, где занимаются боевыми мистецтвами, а где еще можно заниматься вашим спортом? 35-я школа, про которую упомянули, которая, я могу сказать, она стоит по итогам чемпионатов этого года и кубков. Я могу сказать, что э, 35-я школа занимает у нас твердое второе место. И вряд ли, я думаю, в ближайшее время кто-то и пошатнется с этого места. Значит, должен отметить 20-ю школу тоже. Максим Анатольевич Скрипниченко очень грамотный у нас инструктор, очень хорошо работает, готовит прекрасно команду клуба, которая тоже выступает конкурентоспособно. Ну и 26-я школа, конечно же, тоже на уровне, у нас держит всегда и показывает свою красоту. Ну и в этом году у нас показали зубы представители сальшанки, которые недолго занимаются, но тем не менее они уже выступили и получили первое место. І на цій позитивній ноті будемо завершувати. Я сподіваюся, що ті, хто ще не визначився, де займатися яким видом спорту, можливо, дійсно прийдуть займатися ці клуби, школи, тому що дідоборство це не просто бойове містецтво, це можливість не просто захищати там свою родину себе, можливість захищати Україну Всього найкращого.